Приветствуем наших подписчиков и гостей нашего канала. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня в этом видео мы с вами уделим внимание народным приметам, традициям и обрядам на 5 июня. Поговорим о церковном празднике, о народном календаре и, конечно же, что можно и чего категорически нельзя делать. Далее все более подробно в этом видео. Прямо сейчас ставьте лайк, обязательно подписывайтесь на наш канал, если вы еще не подписаны. Также всех хотим поблагодарить за донаты, друзья, нам очень приятно. Итак, 5 июня Православная Церковь отмечает особый праздник – обретение мощей святителя Леонтия, епископа Ростовского. Этот выдающийся архипастырь XI века сыграл ключевую роль в христианизации ростовской земли, преодолевая многочисленные трудности и опасности. Святитель Леонтий родился в Константинополе, в одном из центров православного мира. Божьим промыслом он оказался в Киево-Печерском монастыре, где принял постриг под руководством преподобных Антония и Феодосия Печерских, основателей монашества на Руси. Эти великие подвижники оказали значительное влияние на формирование духовного пути Леонтия, сделав его первым епископом, вышедшим из стен этой святой обители. В 40-е годы XI века святитель Леонтий отправился на Ростовскую землю, которая в те времена была населена языческими племенами. Местные жители оказывали яростное сопротивление христианским миссионерам, и до прихода Леонтия они изгнали двух предыдущих епископов Федора и Илариона. Несмотря на постоянную опасность и сопротивление, Леонтий не отступал. Его ревностное служение и апостольская деятельность постепенно начали приносить свои плоды. Следуя заветам апостолов, он обращал ко Христу местное население. Особую роль в его миссии сыграло обращение детей-язычников, а затем и взрослого населения к христианству. Леонтий крестил многих, укрепляя новую веру на этой земле. В 1073 году святитель Леонтий принял мученическую смерть. По указанию волхвов он был убит язычниками, которые до последнего сопротивлялись христианизации. Его тело было погребено в церкви Пресвятой Богородицы в Ростове-Великом. В 1160 году церковь, где было похоронено тело святого Леонтия, сгорела. Однако вскоре по велению князя Андрея Боголюбского на месте сгоревшего храма стали закладывать новый каменный. При копании рвов строители обнаружили нетленные мощи святого Леонтия. Это событие стало великим чудом для всех верующих. У гроба угодника Божия начали совершаться чудотворения, привлекая множество паломников. В 1170 году, по окончании строительства нового храма, мощи святителя Леонтия были перенесены в новую церковь. Это событие укрепило веру местного населения и способствовало дальнейшему распространению христианства на Руси. Святитель Леонтий оставил глубокий след в истории православной церкви и ростовской земли. Его миссионерская деятельность и мученическая кончина стали примером верности и стойкости в вере. Сегодня его мощи почитаются как великая святыня, а его подвиги вдохновляют поколения верующих. Обращаем ваше внимание, что 5 июня у нас с вами выпадает на среду, и у нас сегодня с вами однодневный пост. Это что имеет особое значение. Среда в православной традиции является днем памяти предательства Иуды, который предал Иисуса Христа. Поэтому пост в этот день символизирует покаяние и стремление к духовному исправлению. В этот день верующие отказываются от мяса, молочных продуктов, яиц, рыбы. Питание основывается только на растительных продуктах, на овощах, фруктах, хлебе, крупах и орехах. Важно не только соблюдать физические ограничения, но и сосредоточиться на духовной составляющей поста. В
В народном календаре 5 июня известен был под названиями как Левон Огуречник и Левон Конопляник. Этот день посвящен памяти святого Леонтия, епископа Ростовского, и связан с многочисленными традициями и народными приметами, которые предсказывали будущий урожай огурцов и конопли. Святой Леонтий получил в народе прозвище «Огуречник» и «Конопляник» благодаря тому, что в его день традиционно высаживали последние огурцы и сеяли коноплю. Народные обряды и ритуалы, связанные с этими растениями, играли важную роль в сельскохозяйственном цикле и повседневной жизни крестьян. В этот день крестьяне выходили на поля, чтобы завершить посадку огурцов и посеять коноплю. Считалось, что именно 5 июня является последним благоприятным днем для этих работ. Но для того, чтобы обеспечить хороший урожай, обязательно следовали определенным правилам. В зерно, приготовленное для посева конопли, клали пасхальное яйцо. Придя на само поле, яичную скорлупу разбрасывали вместе с семенами и обязательно говорили такие слова: «Ради Божий, конопли белые, как яйцо». Именно этот обряд символизировал плодородие и надежду на обильный урожай. Перед посевом конопли все члены семьи обязательно ели яйца. Сеяли коноплю молча и босяком, без головного убора и с завязанными глазами, веря, что такие условия обеспечат всхожесть и защиту от птиц. Для посева конопли выбирали мужчину с густыми волосами и обязательно бородой, чтобы растение выросло тонковолокнистым и густым. Конопля была важной культурой в деревенской жизни. Из ее волокон изготавливали грубую ткань пасконь, которую использовали для изготовления мешков и укрытия картофеля в погребах на зиму. Конопляное масло было незаменимым продуктом в деревенской кухне и в медицине. Конопляным маслом сдабривали каши, а макая в него черный хлеб, крестьяне надеялись защититься от болезней желудка. Конопляное масло применяли и для лечения ран и ожогов, а кашицу из толченых семян смешивали с молоком и использовали в качестве размягчающей припарки. Разогретое масло втирали в поясницу для избавления от почечных и поясничных болей. Конопля также использовалась и в магических обрядах. Рано утром знахари выливали на землю конопляное масло, обращаясь на все 4 стороны и говоря такие слова: «Вылетайте, птицы, с дерева, выходите, рыбы, с моря, а тело покинь злой дух. Аминь». 5 июня было связано с рядом народных примет, предсказывающих будущий урожай и погодные условия. Считалось, что если в этот день идет дождь, то урожай огурцов будет хорошим. Кроме того, наблюдали и за состоянием конопли. Если она выглядела здоровой и крепкой, ожидали обильного урожая. В центре этих традиций находилась, конечно же, и вода, которая символизировала жизнь и силу, а также добродетели, такие как милосердие и помощь ближним. Вода всегда играла особую роль в жизни наших предков. Она была не только физически необходима для существования, но и олицетворяла духовную чистоту и обновление. Утром на Леонтьев день начиналось с похода к колодцам. Люди умывались чистой водой, что символизировало стремление к чистоте и здоровью. Этот ритуал также помогал избавиться от накопившейся негативной энергии и подготовить тело и дух к новому дню. Умывание чистой колодезной водой символизировало обновление и очищение. Это был не просто физический акт, но и духовное очищение. Перед началом любых работ, особенно связанных с земледелием или кулинарией, людям омывали руки, чтобы принести чистоту и благословение в свои труды. Леонтьев день был временем проявления добродетели и милосердия. Наши предки считали необходимым оказывать помощь тем, кто в ней нуждается. Это могло быть выражено через благотворительность, пожертвования или помощь в быту. Даже если у человека не было лишних средств для пожертвований, помощь своими руками ценилась не меньше. Люди в этот день жертвовали деньги, еду или другие необходимые вещи тем, кто был в нужде. Это считалось особенно важным, так как верили, что добрые дела, совершенные в этот день, вернутся старицей.
Помощь в хозяйственных делах, такие как уборка, приготовление пищи или ремонт, было распространенной практикой. Это объединяло людей и укрепляло социальные связи. Леонтьев день был временем, когда особенно ценились дружеские и соседские отношения, и помощь ближним рассматривалась как выражение любви и заботы. Интересной традицией 5 июня была рыбалка. Считалось, что этот день особенно удачен для рыбной ловли. Мужчины, отправлявшиеся на рыбалку в этот день, как правило, возвращались с хорошим уловом. Этот обычай был связан с верой в благосклонность водных духов и особую силу воды в этот день. Что же нужно было делать в этот день, 5 июня, по народным приметам, традициям и обрядам? Главное занятие этого дня – это посадка огурцов. Считалось, что 5 июня – последний благоприятный день для этого. Перед началом работы на огороде рекомендовалось рассыпать по грядкам яичную скорлупу. Это не только символическое было действие, но и практическое. Скорлупа являлась отличным источником кальция и служила прекрасным удобрением для почвы. Перед посадкой землю рыхлили и обогащали яичной скорлупой. Семена огурцов сеяли в заранее подготовленные лунки, придерживаясь определенных традиций, чтобы обеспечить хороший урожай. После посадки грядки поливали и мульчировали, чтобы сохранить влагу и создать оптимальные условия для роста растений. 5 июня также рекомендуется ходить в гости к друзьям и навещать дальних родственников. Это будет способствовать укреплению социальных связей и поддержанию дружеских и семейных отношений. Самим тоже можно приглашать близких. Такие визиты и встречи считались особенно благоприятными, так как в этот день устанавливалась гармония и укреплялись узы дружбы и родства. Одним из важных аспектов дня Левона Огуречника было наведение идеального порядка в доме. Рекомендуется провести генеральную уборку, выкинуть весь ненужный хлам и очистить пространство от скопившихся вещей. Это помогало не только физически, но и энергетически очистить дом, привлекая в него благополучие и удачу. Люди, которые родились 5 июня, считаются талантливыми, изобретательными и ловкими. Они умеют одновременно выполнять несколько дел, обладают новаторским складом ума, находчивостью, трудолюбием и упорством. Эти личности ответственны и стремятся к безукоризненному результату, всегда продумывая любые начинания до мелочей. Они с воодушевлением черпают новые знания и постоянно стремятся к самосовершенствованию. Для людей, которые родились в этот день 5 июня, в качестве талисмана подходит рубин. Этот камень является оберегом для хороших и порядочных людей. Он может не только защитить своего владельца, но и долгие годы сохранять его семью, оберегать детей и даже внуков. Рубин приносит душевный покой, тепло, взаимопонимание и считается талисманом любви, процветания и защиты. Кроме того, этот день был связан и с множеством народных традиций и запретов, которые крестьяне старались строго соблюдать, чтобы не призвать беду и обеспечить себе удачу и благополучие. Рассмотрим, чего нельзя было делать в этот день и почему. Одним из главных запретов 5 июня было высаживание огурцов в присутствии других людей. Считалось, что если кто-то увидит, как вы сажаете огурцы, то урожай будет испорчен насекомыми или может погореть на солнце. Поэтому огуречную рассаду нужно было высаживать так, чтобы никто не видел и не знал об этом. Старики говорили, что огурцы требуют особой защиты от чужих глаз. В день Леонтия Огуречника запрещалось наблюдать и за чужой работой. Считалось, что тот, кто наблюдает, может накликать на себя беду. Кроме того, дела, проводимые под наблюдением, ни в коем случае не увенчаются успехом. Нарушившего этот запрет могли обмануть, например, признаваясь в своих чувствах или предлагая выгодный проект, что часто приводило к финансовым потерям. Несмотря на то, что 5 июня считался благоприятным днем для посева конопли, но народная мудрость говорила, что этот запрет нельзя нарушать. Желание посеять коноплю велико, но оно не должно превалировать над традициями и поверьями.
5 июня также нельзя было употреблять в пищу конопляную кашу и хлеб. Вместо этого рекомендовалось есть яйца. Этот запрет был связан с верой в то, что употребление конопли в этот день может принести неудачу и беды. Ремонтные работы, даже самые незначительные, такие как починка вышедших из строя вещей или покраска тех же радиаторов, были под запретом 5 июня. Считалось, что такие работы будут недолговечными, а также есть риск травмироваться или пораниться. Планирование переезда на день Леонтия Огуречника считалось плохой народной приметой. Перемена обстановки в этот день могла принести неудачу в денежных делах, а также спровоцировать большие неприятности на работе и различные болезни. Лучше было перенести это мероприятие на другое время. Разбитое зеркало в народных поверьях считалось плохим предзнаменованием. Нельзя было просто выбрасывать осколки, их нужно было правильно утилизировать, чтобы избежать бед. Если зеркало разбилось, то осколки нужно собрать смоченное в святой воде веником, завернуть обязательно в черную ткань и вынести подальше от дома, закопав под сухим деревом. Такой ритуал предотвращал проникновение темных сил, которые могли навредить человеку. Вот такой, друзья, у нас с вами день 5 июня по народным приметам, традициям и обрядам. Прямо сейчас, друзья, ставьте лайк этому видео, обязательно подписывайтесь на наш, если вы еще не подписаны. Также обязательно, друзья, делитесь этим видео с теми, кому вы знаете, что это видео и эта информация будет полезна и важна. Но прямо сейчас, друзья, на экране вы видите два всплывающих окна. Друзья, это следующие рекомендованные видео для вас. Нажимайте на то видео, которое вам на интуитивном уровне понравилось больше, и смотрите. Друзья, всех вам мыслимых и немыслимых благ. Услышимся с вами уже буквально в следующем видео.